про расследование убийства Немцова, потому что вышла очень важная, я считаю, статья про расследование убийства Бориса Немцова. Его опубликовала Медиазона совместно со Scanner Project, которые они подробно изучили материалы дела о расследовании этого убийства. И чтобы разобраться вообще, что возможно участие в убийстве, Следственный комитет не смог или не захотел расследовать. И я напомню, что Бориса Немцова убили в феврале 2015 года, исполнителя этого убийства задержали и судили, а вот заказчик этого убийства до сих пор не найден и даже официально не назван. И организатором вот этого убийства Немцова Следственный комитет сам считает и назвал Руслана Мухудинова, который работал водителем у выходца из влиятельной чеченской семьи Руслана Геремеева. При этом самого Геремеева даже не допросили сотрудники наших правоохранительных органов. Следователь объяснял это тем, что он стучал в дверь дома Геремеевых, но тот ее не открыл. Да, это вот я сейчас это озвучу, а сама вспоминаю, как сегодня проходил обыск в фонде борьбы с коррупцией на Вайна Лайф, да, то есть постучали и ушли, да не так, взяли МЧСников, кувалды, да, там предыдущий обыск, который там вынесли много техники, был в декабре прошлого года, и вскрывали вообще болгаркой тогда, просто пилили, тоже видео были, мы выкладывали, как просто искры летели, да, то есть когда нужно, двери взламывают и открывают. А тут Руслану Геремееву постучались в дверь, не открыли, и силовики ушли. Ну надо же, какие они гуманные люди. Так вот, теперь мы знаем, как выглядит Руслан Геремеев. Медиазона совместно со Scanner Project опубликовали его фото. И это не случайный персонаж, потому что источники говорят, что, по словам статьи Медиазоны, Геремеев уже выполнял особые поручения руководства Чечни в Израиле. Также в статье есть много других фактов, кроме фотографии Геремеева, которая была впервые публично представлена. Там, например, говорится, что с подозреваемыми плотно общались несколько человек из Чечни, давно живущих в Москве, с недвижимостью, бизнесом и связями в Совете Федерации и в Госдуме. И также, что потерянный всеми Руслан Мухудинов, его официально считают организатором как раз этого преступления, убийства, не погиб и не скрылся в ОАЭ, а более или менее спокойно живет в Чечне и фотографируется с друзьями в Инстаграм. В общем, достаточно важная статья, которая показывает прекрасно, как работают силовые органы в нашей стране по одному из самых громких убийств последних лет, что они не хотят расследовать, что не занимаются они этим расследованием, да, что они даже не назвали организатора этого убийства, и поэтому это приходится делать общественным деятелям и журналистам. Большое спасибо коллегам, которые выпустили эту статью. Для тех, кто ее пропустил и не читал, то ссылка на эту статью Медиазоны и Scanner Project есть в описании под нашим эфиром. Зайдите, прочитайте, ознакомьтесь. Но это действительно такое главное, такое политическое событие всего мира. И главная мировая новость – это выборы, где участвует действующий президент Дональд Трамп, он кандидат от республиканской партии, и Джо Байден, это бывший вице-президент США, и он кандидат демократов. И опросы показывали довольно большое преимущество Байдена. Незадолго до выборов, долгое время там он сильно лидировал, но сейчас в реальности все оказалось не так, результаты очень близкие, и осталось несколько спорных штатов, где до сих пор считают голоса, это на какое-то время растянется, поэтому сегодня и завтра, скорее всего, не будет объявлено, кто победил, но это будет объявлено в ближайшее время. И надо сказать, что выборы в США Леонид Волков на своем YouTube-канале, кстати, подписывайтесь на него, замечательный YouTube-канал, делал большой стрим, в котором рассказывал о том, как проходят выборы, потому что на самом деле это очень интересно, за ними следить. Это действительно настоящая конкурентная борьба с интригой, по которой мы, россияне, все скучаем. И интересно, как эта интрига и настоящие выборы проходят в другой стране, поэтому что чему нам, конечно, можно только поучиться. Поэтому выборы в США проходят по непрямой процедуре с выборщиками, то есть люди голосуют в штате, и кто больше набрал голосов в этом штате, тот получает всех выборщиков в нем. То есть достаточно сложная для россиян, для нашего понимания процедура. И для победы нужно набрать 270 голосов выборщиков. И сейчас вот вы на экране увидите ленту с голосами, что вот по последней информации, возможно, сейчас, пока я веду эфир, это уже поменялось, но вот по последней информации, когда я готовилась к эфиру, выглядело именно так ситуация, что у Байдена было 253 голоса, у Трампа 214. Как я и сказала, что нужно набрать 270 голосов для победы выборщиков. И для победы
Для победы Байдену достаточно взять Неваду, там 6 голосов, и Аризону, там 11, и все вместе получится 270. Но в каких-то, да, там разрыв очень маленький, поэтому непонятно. Невозможно сейчас однозначно сказать, что побеждает Трамп или Байден, поэтому чуть позже информация обязательно появится. И я, конечно, не буду в этом эфире и вообще в социальных сетях это не делаю, рассуждать, кто должен стать президентом США, Байден или Трамп. Мне кажется, это максимально неправильно рассуждать об этом россиянам, рассуждать жителям нашей страны. Пусть это решают сами американцы. Опять же, интересно следить за этим выбором, потому что это настоящая конкурентная борьба на президентских выборах, по которой мы все дико соскучились. У нас, к сожалению, на выборах, как часто, интриги нет. Нас просто до выборов не допускают. Да? На выборах президента в 2018 году не был допущен Алексей Навальный. Путин конкурировал, если так можно сказать, только с тем списком людей, которые он заранее одобрил. Жириновский, Собчак, Сурайкин и так далее. Вот люди, которые не могли составить реальную конкуренцию Путина. Там же идет настоящая конкуренция. И вот сейчас даже там выборы прошли, голоса считают, непонятно, кто победил. Для нас эта ситуация, конечно, для россиян такая вот, достаточно странная. Мы к такому не привыкли. И наши пропагандисты сейчас и любители Путина очень любят писать, что вот посмотрите, у них голосование по почте, у них сложная процедура с выборщиками, у них там Трамп там заявляет про фальсификацию и так далее. Да, вот посмотрите на Америку, а как у них выборы проходят. И вот даже я видел в социальных сетях, там кто-то комментировал, что вот, смотрите, у них нет единственного общества, они там все раскололись, там непонятно, кто там победит и так далее. То есть какие плохие выборы, какие плохие американцы. И это говорят нам люди, которые живут в стране, где кандидата в президенты на него возбуждают 3 уголовных дела. У Навального там 3 уголовных дела, 3 приговора суда. Его брата держали в одиночной камере 3,5 года. Навального держали под административным арестом, около года, наверное, если сложить все сроки административных арестов, то около года выйдет общий срок, который Навальный отбыл по незаконным административным арестам. Если сложить все наши финансовые претензии, которые на нас, на Навального, на фонд борьбы с коррупцией, на меня, наших коллег вешали, то выйдет там более 50 миллионов рублей. Да, я сейчас общую сумму даже не скажу. Да, не скажу общее количество арестов, которые административных, которые отбывали мои коллеги, сотрудники региональных штабов Навального, сотрудники фонда борьбы с коррупцией и так далее. То есть у нас сотрудники находятся сейчас незаконно призванные, просто с АСМ, с официальным освобождением от армии, в армию их специально похитили, запихнули, проводят обыски, задержания и так далее. И эти же люди, которые живут в этой стране, где на оппозицию, на людей, которые хотят поучаствовать в выборах и имеют на это полное право, не допускают до этих выборов и максимально жестко давят по уголовным, административным делам, финансово давят, они нам рассказывают, а посмотрите, что в Америке, а посмотрите, что у нас. Что у нас выборы максимально превышены в посмешище. Что Александра Памфилова проводит их на пеньках и багажниках машин. Что реальных популярных кандидатов на выборы просто не пускают. Фальсифицируют против них уголовные дела. И сегодня очередное, судя по сообщениям СМИ, уголовное дело против Жданова было возбуждено. Потому что очевидно, что Жданов объявил, что он будет участвовать на выборах в Государственную Думу в следующем году. Выборы, если их не перенесут на более ранний срок, пройдут в сентябре. И Жданов будет, естественно, один из самых сильных, самых ярких кандидатов от оппозиции на выборах и имеет все шансы при допуске на выборы победить в своем одномандатном округе и избраться депутатом Государственной Думы, чтобы вносить полезные инициативы и законопроекты, которые будут работать на жителей всей нашей страны. Они боятся этого и не пускают. И потом рассказывают, что посмотрите, что в Америке, а там коллегия выборщиков. Да не пофигу вам, что в Америке. Вы посмотрите, что у нас в стране с выборами творится, да, что у нас это уже голосованием сложно назвать, это уже какое-то посмешище. Даже цирком назвать сложно, потому что в цирке хотя бы смешно. Я даже не могу представить уровень, да, политического скандала, если бы действующий президент сказал главе ФБР возбудить уголовное дело на своего главного соперника. Вот невозможно это представить ни в одной цивилизованной стране, ни в Америке, ни в Европе. А у нас спокойно это происходит. У нас Навального возбудили дело по Киров-Лесу для того, чтобы потом не пустить его на выборы, как это произошло в 2018 году. Фабрикуют уголовные дела, дают прямые указания. Там неоднократно СМИ писали, что были указания напрямую из Кремля не допускать до выборов. Меня в прошлом году Мосгордуму не пустили на выборы, и об этом ведомости писали, что это было решение администрации президента. Я не могу представить аналогичной ситуации в США, чтобы там крупные
крупная газета написала о том, что администрация президента не пускает кандидата на выбор там, регионального уровня, и чтобы это не закончилось каким-то огромным публичным скандалом там, и политическими отставками, и уголовными делами. А у нас ни уголовных дел, ни каких-то политических отставок. У нас это какая-то реальность. Так пусть Симоньян, Соловьев и все остальные пропагандисты посмотрят на то, что происходит в нашей стране, и перестанут уже ругать другие страны. Пусть другие страны сами разберутся, кто у них будет президентом. Я перейду к следующей теме. А именно про курс доллара. Ну, раз про США поговорим, давайте про курс доллара поговорим. Потому что он как раз, в отличие от тех выборов, имеет непосредственное отношение на жизнь, там, повлияет на жизнь каждого россиянина. Мы все становимся беднее каждый день. И пока Путин у власти, мы будем становиться беднее дальше тоже каждый день. Наша экономика будет либо стагнировать, либо падать. А курс доллара будет либо расти, либо там, то есть чуть-чуть может падать, но если посмотреть на тренд, то все время восходящий. На этой неделе курс доллара впервые с марта поднялся выше 80 долларов. В марте и апреле, кто не помнит, курс доллара тоже был достаточно большой, но было это на фоне панического падения цены на нефть. Тогда стоимость нефти марки Brent падала до 20 долларов за баррель, а на американской бирже нефть уходила вообще ниже нуля. И если потом Россия и ОПЕК договорились, что они будут снижать добычу нефти, цена там начала расти на нефть, сначала она выросла там, вот с 20 до 40 долларов, потом она выросла на 45, курс доллара тоже немного корректировался. Но сейчас не было вот этого панического падения цены на нефть, а курс доллара все равно вырос, да, до 80 рублей за доллар. Сегодня он был там выше 78, потом вечером я видела, что 77, немножко откатился, но все равно он огромный, потому что еще в начале этого года, 14 января, доллар стоил 60 рублей. 60 рублей 95 копеек. То есть на 20 рублей меньше, чем за год поднялся курс доллара. Подписывайтесь, пожалуйста, на наш канал. Огромное количество, спасибо, просмотров каждую неделю набирает программа. И мы видим, что сотни тысяч людей, которые смотрят программу постоянно, почему-то не подписаны на канал. Пожалуйста, подписывайтесь.